пришла уже поздно, тоже 8 часов вчера. Это долго на работе засиделась. Да ебать! Света, Света, сзади у нас чисто. Ух, нихуя себе, блядь. Ух ты! Что это за представление? Да. Колдунами тысячи лет укрыт от меня и от света. По икону тоже. Блядь! Идиот, блядь! Да, разъебашили. Ёперный театр. Кто наш? Блять, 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 блять. Вот. Мама. Что там с водителем-то? Я себе, блядь. Полицейский, скажем так. Ты ж посмотри.
Блять. Сука. Пиздец, блядь. Чтобы повстречали с теми, кто смуглее, чуть побородаче. Блять, ты баран! За чужую подлость уходил под пулей. Ох, ёб твою мать. Ну просто чтобы вот не убираться каждый раз, потому что есть. А один вон там. Есть. Он прям что. Дебил. Что и сколько они только не возят, еще и машины. Я не знаю, там одна... Опа! Опа. Все. Ох, как хорошо. Молодцы.
Ебать.